Друзья мои, всем доброе утро, всем прекрасного, чудесного дня. Сегодня солнечно в Одессе, и хочу показать вам свои мелкашки. Давно мы с вами не разглядывали, а они растут, радуют, уже пробираются в соседние вазоны своими усиками, отращивают вот такенные косы. Видите, что творится? Метровые. Ампельно свисающие. Это, кстати, знаете, кто так чудит? Это чудит красавчик эскимо. Вроде как он сильвер, но солнышко здесь его не сильно балует. Оно попадает на этот горшочек, на вазончик, но он так в полутени находится, поэтому та часть растения, которая освещается меньше, теряет свою серебряную заливку. Ну, из-за того, что он постоянно цветет, у него много цветоносов по всему растению. Посмотрите, вот, вот, вот. Он меня очень привлекает. Неприхотливый красавчик эскимо. Для начинающих само то. Рядом с ним прекрасная Матильда. Прекрасная Матильда тоже местами с заливочкой. Матильда Сплэш. Заявлена она была так при покупке маленького черенка из парочки листиков. Ну, я так вспоминаю, по-моему, Матильда была у меня самая рослая при покупке среди остальных череночков. Укорененная была. И самая подающая большие надежды. У меня она процвела только один раз. Где-то даже был цветоносик. Вот. Из чего я хочу сделать вывод. Цветоносики есть вот здесь. Что она, в отличие от лакунозы, не балует нас сильно частым цветением. Но это происходит в моих условиях. Как у вас, я не знаю. Матильда — это гибрид между Хоей серпенс. Она тоже есть у меня с некоторых пор. Еще маленький растущий кустик. И стандартной карнозы. И вот такая вот красота получилась. Видите? Очень интересная хоечка. Кто-то ее выращивает ампельно, кто-то ее закручивает. У меня вот что-то среднее между ампелем и опорой. Видите, я вот так ее наматываю кругами. Так, здесь я вас хочу познакомить в очередной раз вот с такой интересной хоей, которая несколько лет не слишком баловала меня своим ростом. Про цветение и речи вообще не идет. Это хоя под названием ETS-10. Может быть, кто-то из вас знает ее другое имя, но я не знаю. Так она пробирается вдоль стены, цепляется за обои. В общем, ребята, после 2 лет молчания и тишины эта хоя наконец-то начала радовать. У нее есть немножечко сплэш, каплевидные вот такие интересные плотные суккулентные листики. Она интересная своей загадочностью и интересна тем, что она, знаете, очень нераспространенная. Почему-то я не встречаю ее ни в предложениях, очень редко, ни в обзорах. У меня нарастает уже так она ампельно шапочкой. Поливаю, как обычные все хои, но в начале своего пути, когда у нее было только 2 листика, а таким вот черенком в 2 листика она ко мне приехала. Почему я остановила на ней выбор? Я вам скажу, это было, знаете, как, ну, возьму и эту. Вот так вот я поступила, но теперь не жалею. Я думаю, что это будет такая, знаете, шапочка из большого количества таких вот веточек.
Но она симпотная. Симпотная, где-то сплэш получше, поярче, где-то он менее выражен. Девчата и ребята, напишите. О, я нашла новый ус. Напишите, у кого есть эта хоечка, что вы про нее знаете. Я особо никакой информации, ну такой вот, именно какой-то подробной, по этому виду не нашла в интернете. Не знаю. Есть видео на канале на хоечном у Ирины. Там, где она показывает прям сформировавшуюся шапочку этой орхидеи. Сформировавшуюся шапочку этой хвои. А так больше видео, кроме моего еще одного, нет про эту хвою. Так, кто здесь у нас еще красавчик? Тут возле орхидеи, которая тоже неплохо развивается на этом подвесе. Мой подарочек от Галины. Галина, вам привет! Ваша макраме и ваша подаренная орхидейка безымяшка вырастила вот такой красивый лист. Я ее пересадила в пеларгон, вроде как ей понравилось. И вот возле нее вот такая прекрасная Вайетти триколор. Слушайте, но это неторопливая, вообще неторопливая хвоя. Вот она никуда не спешит, но у кого есть терпение, тот будет вознагражден. Вознагражден ее такой вот пышной шевелюрой плотных листьев, пестрых. Молодой лист вот такой с розовинкой. Слушайте, ну она мне нравится. Мне вообще нравятся варигатные штучки, как принято говорить. Штучки. Длинный такой у Вайетти лист. Есть Вайетти классическая. И, по-моему, есть, девочки, а ну-ка скажите, есть альбомаргинатная? Это та, у которой варигатность по краю? По-моему, уже есть. Ой, сейчас много чего есть, и все это красиво, и все это хочется. Но это просто королева. Вот она вот, у нее вот такая подача королевская. Она такая ампельная, такая вальяжная, такая, ну такая. Но знаете, когда черенок был укоренен мною, она очень долго сидела. И я уже начала переживать. Видно было, что черенок и не пропадает, и не растет. И я думаю, тепличка помогла ей стартануть. И потом она пошла. Я даже здесь, где-то ее, по-моему, вот здесь. Да, где-то здесь я даже ей уже делала стрижку. Представляете? Вот так вот. Сейчас я хочу, чтобы немножко вот этот усик вниз опустился. Он пока идет наверх, но вы знаете, под тяжестью листьев, листья достаточно тяжелые, суккулентные, она будет опускать свои усики вниз. Классная. Так, а кто здесь к ней пробирается? Пробирается к ней вот эта красота загоревшая. Всем нравится эта красота. Это Дисхидия овата. Мы ее арбузиком называем, она загорает. Видите, какой загар у нее на солнышке. Разные есть версии по поводу загара. Кто-то говорит, что загар истощает хвою, и в итоге она может погибнуть. Кто-то говорит, что ничего подобного, нету такой закономерности. Ну вот, у меня солнце здесь где-то до часу, до 12. Это старые листики уже. А может и не старые, может это уже и ожог, непонятно. Ну, в общем-то, цветет она вот так. Нравится, не нравится, цветение выглядит так. По сравнению с крабиком вы можете понять размер этого цветения. Вот так, видите? Ну что, симпатичненько. Она миленькая. Очень рекомендую для начинающих. Симпатично, несложно и обворожительно. Такая вот обаяшка. На подвесе у меня тут, знаете, тут такой сплела подвес. И вот так вот ее направляю, закручиваю вокруг него. И она вот так цепляется с удовольствием и ползет. И эта красавица у вас проберется во все самые дальние закуточки
ваших стеллажей и полочек. О, моя любовь, сигилатисы. Сейчас у меня появилась навязчивая идея приобрести альбомаргинантный вариант. У меня еще есть вариант, позже покажу, недавно купленный, который такой с хорошей заливкой, серебряный. Он стоит на другом стеллаже, а этот вот вижу, что-то не нравится ему. На солнце надо перевешивать. Уже горит, уже надо притенять. Но сигилатисы симпотные. Симпотные, очень симпотные. Вы знаете, наверное, я поменяю местами, чтобы он так не горел. Расположу его как-то выше. Может быть, попробую поменять вот с этим ETS 10. Возможно, у него получится больше заливка. Это я сейчас и сделаю после того, как сниму этот рассказ на видео. Так, и кто здесь у меня из мелкашек? Из мелкашек у меня здесь еще вот такая вот, по-моему, это Ребекка. Я все время путаю ее с другой Хоей. Да, это Ребекка. Ребекка, кстати, должна загорать. И слушайте, наверное, ее я все-таки вместо сигилатиса туда помещу. Да, все. Я хочу увидеть ее загар. Все, Ребекка пойдет на солнышко. Такая вот красивая дамочка. Она у меня недавно, но уже нарастила немало плетей. Такая красота. Так, все, она пойдет на солнышко, а сигилатис пойдет на ее место. Решено. Все, произвели ротацию, перестановку. Да, девочки, вот как вот солнце падало в эту сторону, так вот она получила ожог. Хотя вот здесь листик не от солнца. Возможно, я ее залила. Такое тоже может быть. Но если будет дело продвигаться в таком же ключе, то мы ее черенканем и пересадим. Что я люблю в хоях, это то, что их можно восстанавливать. Так, ну а Ребекка, да? Ребекка. Просто есть еще Розита. И я все время путаю Ребекку и Розиту. Ребекка должна нам показать, как она умеет на солнышке загорать. Сейчас покажу вам еще парочку своих мелкашек. Так, кто здесь у меня еще из мелкашек? Наконец-то начала давать усики ротундифлора. Видите, этот немножко усик перестал развиваться, но зато есть вот такие два усика, которые растут, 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 и когда подрастут, я надеюсь, листиками обрастут. Она еще в таком маленьком стаканчике, но корешки имеются. Очень она мне нравится. Здесь еще один был ус, она его отсушила. Ну, вот такие они хоечки. Они любят сушить усики, если им что-то не нравится. И, кстати, если им что-то не нравится, они могут перестать растить на усиках листики. Такое тоже явление присутствует. Так ведет себя мой клеменсиорум сейчас. С огромным метровым усищем сидит и молчит. Листья не хочет растить. Такой вот он. Вот такой вот он. Так, покажу вам еще одну красавицу, которая долго сидела. Но вот что-то начало растить. Очень медленная у меня инфлата. Вот такая вот она. Инфлата с розовыми листиками. Но растет очень медленно. У нее такие усики тоненькие, тоненькие, тоненькие. Но вот эти 3 листа прям победа. Я уже даже немножко начала грустить, но она исправилась. Такая красавица. Цветет же замечательно. Ставлю фотографию. Ну а здесь у меня на подвесе пышная дама Куртиси. Она со сплэшиком. Видите, такая красавица. Я всем ее рекомендую, вообще беспроблемная. Но любит попить. Любит попить. И сама вот с одного маленького черенка вот такая уже за год, ну может быть не за год,
Скорее всего, летом будет уже года 2 или больше, девочки. Ну, скажем так, года 2 точно есть уже. Вот такая уже копна. Это при том, при всем, что я много с кем поделилась этой замечательной хоечкой. Потому что она все ниже, ниже, ниже спускается на вот эту лакунозку. Кстати, девочки, лакуноза Black Leaves пользуется популярностью. У меня вот начинает выгонять цветоносики. Вот видите, вот сейчас я ее так вот остановлю. Вот увидела цветоносы. И я очень удивилась, что она популярностью пользуется. Может, потому что она не из простых, в том плане, что я тоже, кстати, на себе это прочувствовала. Лакуноза, ее еще называют не лакунозой, кранхиниана Black Leaves. Она у меня тоже немножко пострадала, я ее перелила. Вот надо у нее соблюдать баланс. Сейчас тоже она у меня хорошо полита. И не оставить ее сухой, вот куда ус у нее побежал, и не залить. И вот такая сложность небольшая, но она присутствует. Но однако она такая эффектная. Здесь она у меня сейчас такая более в зеленом цвете, но это зависит от освещения. Вообще она очень темная, интересная такая, очень темная. Видела в интернете ее цветение, но надеюсь, сейчас я смогу ее цветение увидеть воочию. Такая прелесть. Ну, и они тут с куртиськой висят и вот так вот раскачиваются. Я их здесь на крючочек прицепила. Там, кстати, можно будет еще какую-то хоечку свесить. Вот такие мои малышарики. Сейчас вам еще покажу чуть позже. Ну, у вас это сейчас будет, а у меня там все уже попросыпаются. Я вам покажу еще парочку мелколистных хой, которые у меня в другой локации. Ну, там их немного, но посмотрим. Кого-то похвалю, на кого-то пожалуюсь. Так что вот так, друзья мои. Ну и немножко вам цветущей красоты. А я иду, продолжаю мыть окна. У меня здесь работа кипит. Так, пришла в другую локацию, друзья мои. Хочу ж продолжить вам репортаж про мелколистные хои. Вот так уже разрослась моя красавица Серпенс. И вы знаете, даже пытается зацвести. Пока еще не цвела, но пытается. Это она вся в обработке. И это Sunmite. И он очень плохо отмывается. Вот вижу цветоносик. Это очень классная мимимишная хоечка. Ну, я скажу вам, с одного череночка она неплохо так и разрослась. Очень даже неплохо. Видите, она кустится и от основания, и вот по ходу роста черенка. И куда-то он полез, непонятно куда. Вот такая интересная хоечка. Так, кто здесь из мелкашек? Еще дисхидия хирсута. Поменяла я ей место проживания. Поставила ее здесь. Тоже красивые листики. Если бы не обработка, то было бы это красивше. Вижу, тоже начала куститься. Появился новый, видите, с пушистыми листиками ростик. Классная. Мне очень нравится хирсута. Классненькая. Девочки, кому-то из вас кусочек поехал этого счастья. Кто-то из вас попросил. Ну, надеюсь, укорените, и все будет классно. Так, кто на этой полочке из хоечек еще среди орхидей здесь затесался? Так. Ох, ох, ох. Льюис Буис Белла. Ну, эта красотка растет. Растет и дала вот даже ответвление. Ну, не ответвление, я неправильно говорю. Ну, закустилась, раскустилась. Новый усик. Ну, мне ж хочется, чтобы она как-то уже принимала форму более пышную. Надеюсь на это. Ну, как-то так она не спешит, не спешит. Как все варигатные, не спешит.
но все равно прикольная. Вот с этим черенком где-то в половину роста приехала ко мне, дорастила. Цветонос пыталась тут изобразить, он отсох. Когда отсох цветонос, начала расти новая веточка. Ну, это правильно. Нам пока рано цвести. Тут стоит под орхидейками. Загорает на солнышке. Я еще не включаю пока подсветку, потому что еще очень солнышко достаточно. Ну, кроме, конечно, тех, которые в глубине стоят орхидеи. Так, здесь у меня вот эта моя красота, которую я так хотела, но она как-то у меня, знаете, не шибко быстро растет. Но вижу, вот корней нарастила уже немало. Ну, может быть, и мало, но корни есть. Это Navabaensis. Navabaensis, которая... Я даже сначала подумала, может, это мне лакунозу продали. Не, ну вроде Navabaensis. Она имеет сейчас не очень презентабельный вид из-за обработки, но она имеет варигатность и имеет сплэшистость. Navabaensis. Ох, девочки, хоя не из дешевых. И томит. Томит вот вырастила вот эти два верхних листика, ну не два, больше. Кустик был поменьше. Покупала срезом, пришел срез с двумя листиками, такой совсем никакущий. И вот она такую вот пышненькую шевелюрку мне нарастила. А за сколько? Наверное, за полгодика. Ну не за год, меньше, чем за год. Но я думала, что она попышнее, побыстрее будет расти. Ну, это, знаете, они все такие вот, Эхишкелиана варигата точно так же томит. Ну, в общем, посмотрите. Она когда загорает, у нее вот такая вот на обратной стороне листа тоже розовинка. Видите, какая она. Ах, какая ты, какая. Давай разрастайся, хочу красивый, симпатичный кустик. Здесь она дружит у меня с Беллой. Хотя с Беллой надо аккуратно дружить. Беллу любят всякие букашки. Так, и кстати, с ней у меня приехал... А где он? Не могу понять, куда я его поставила. Я вчера пересаживала. Куда же я его поставила? Манипуренсис я вчера пересаживала. А, я его поставила на другой стеллаж. Сейчас покажу. Ну, пока мы здесь... У меня здесь флагеллата растет. Вот такая вот красавица. Посмотрите, какой у нее лист. Весь на солнышке играет. Это вот эти а-ля каудатные. Классные. Мне нравятся с жестким листиком. Но я ее отношу к мелколистным, потому что... Видите, она какой ус у меня растит. О, я его типа приделала, но он что-то у меня... Сейчас буду закреплять получше. В общем, она пошла в рост. Пошла в рост. Неплохая, интересная такая. И вот новый листик растет. Но мне нравятся такие камуфляжные хои. Не знаю, вот такая у меня любовь к ним. Каудатам, к разным. И тем, которые на каудаты похожи. Так, иди дружи с этим красавцем. С Юкиданом. С Юкиданом дружит. Вот она его сейчас обовьет, а потом распутаем, ничего страшного. Но она еще себя прилично ведет. Сейчас, девочки. Она себя еще прилично ведет, потому что я вам сейчас покажу другую красавицу. А ну давайте я... В общем, я потом ее зацеплю здесь. Не буду вас томить. Вот так я ее зацеплю. Ничего не получилось. Одной рукой. Упала наша подвеска. Вот она. Подпорка. Ой, господи. Господи. Какая мука. Так, ладно, повиси тут. Подружи здесь с орхидеями. Полежи. Полежи здесь немножко на орхидейках. Ой, красота. Я вам покажу, кто себя ведет более развязанно. Это Фувоенсис. Смотрите, что она вытворяет. Кстати, бутоны опять растит.
Я надеюсь, что я в этот раз увижу ее цветение, потому что предыдущее цветение я нашла здесь. Она отцвела, пока я была в мандрах по Европам. Так, она, значит, смотрите, я, конечно, сама виновата. Она увидела вот эту вот приспособу, за которую мы опускаем шторы. И она, короче, по ней как поползла по ней. Фувоенсис, она тоже а-ля колдатная, тоже прикольная. Против окна плохо видно ее шикарный лист. А ну давайте вот так разверну. Вот. Она тоже камуфляжная, вот такая интересная. Ну видишь, что она вытворяет. Ну, я ее не ругаю. Мне всегда смешно и забавно, когда я нахожу очередную уловку. Так, она сейчас еще за эту зацепится. Когда вижу, что хои начинают пробираться куда-то своими усами, хотят прикрепиться, я им это прощаю. Ну, потом, когда уже совсем она получается как бы нехорошо и мешает нам, я тогда их наматываю. Точно так же вижу вот этот подарок. Мне сказали, что это фичи вроде. Не знаю. Листик не очень красивый. Она болела. Мне прислали в подарок эту хою. Я не знаю, как она себя ведет. Надо в том плане, что долго адаптировалась очень. Очень долго адаптировалась. И вот, наконец-то, корни появились. Она начала расти. И она дала мне здесь, вот видите, вот новый ус. И вот это уже лист, который у меня вырос. И вот она таким усиком лежит здесь на орхидеях. Вот тут вот, между листиков. Спряталась красотка. Она такая неплохая, интересная, с такими жилками. Ну, видите, все в обработке, плохо видно. Но здесь, мне кажется, ей будет жарковато. Наверное, я ее отсюда уберу. Так, кто у меня еще из мелколистных, сейчас покажу. Так, здесь же на окошке вот я поместила сигилатец. Ой, ах, 001, по-моему. Блин, она такая симпатичная, девчонки, вообще. Два у меня направления роста. Вот она прям бросается в глаза. В большом горшке это чисто так. Просто поставила, и она опирается на стенки этого горшочка. Ну, а сидит она в таком маленьком стаканчике. Слушайте, ну она невероятная. Очень мне нравится ее такая вот сплэшистость. Классная сигилатис. Она мне даже больше нравится, чем классическая. Классическая совсем другая. Я не говорю, что мне классическая не нравится, но она совершенно другая. И, кстати, я так подумала, все-таки я ее, наверное, классическую залила, раз она там листья позбрасывала. Начала желтеть и сбрасывает. Ну, там не критично, пару листиков. А рядом такая красота стоит. Сейчас я вам покажу. Тут немножечко мне в нос лезет вот эта прелесть, которая сегодня внизу вот там он насорила. Видите, он там сколько валяется. Это DS70, она же Цанги, она же Буртони. У меня варигатная форма, у нее вот такие красивые листики. Видите? На солнышке на южном окне вот так вот себя ведет. Конечно, я уже притеняю, как вы видите. Надо будет даже немножко больше опустить. Ну, у меня где-то до часу, до двух, где-то до часу у меня здесь солнышко, до 1:30. Я где-то часов с 10 опускаю. Хочу, чтобы утром немножечко они солнышко утреннего, не агрессивного, попробовали. Она на опоре, кстати. Ее можно выращивать и ампельно. Это очень красиво ампельно. Но у меня на опоре. Вот такая красотка. В общем, вот так вот из мелколистных здесь пока вот такое количество. И я смотрю, что мой доллар там тоже начал подгорать. Так, надо с ним тоже что-то делать. Я его на опору намотала. Он не мелколистный, но он тут начал загорать. Смотрите как. Хо-хо-хо. Стресс получает на солнышке.
Но это не всегда хорошо, наверное, так говорят. А может быть, как бы и ничего. Может и ничего. Не знаю. Сейчас спрячу его немножко в тенечек. Вот так. Прикрепила ус, а они ж не любят, когда усы трогаешь. Может еще даже и обидеться. Видите? Вот так он стоял. Ты же пытаешься вместить все на маленьком подоконнике. Но он из среднелистных может быть даже и крупнолистным. Красавчик. Так, здесь моя несостоявшаяся плетется. Видите, та, которая не дала варигатность, моя принцесса. Я все думала почеренкую, а она все растет, растет, растет. Вот туда по орхидеям лезет. И листья вроде формирует. Думаю, ладно, оставлю. Так, сегодня я немножечко здесь не включаю свет. Хочу попозже его включить, потому что так позагорали. Вообще. И смотрите, какой гунингадинг загоревший. Ундулата вообще стала просто вишневая такая с резидячки. Надо ее будет потом оттирать лимонным соком от всех обработок. В общем, все такие загоревшие, ну, кроме Ранксана, Филансони. Даже умудрилась загаром покрыться калистофила местами. В общем, я решила немножко их сильно не загорать. Думаю, так, пускай до обеда, вот было солнце с утра, а сейчас пускай они постоят так в тенечке. Еще солнце достает, думаю, пускай немножечко отдохнут от загара. И хочу же показать вам тут, раз у нас уже речь про мелколистные, я вчера уже, знаете, психанула, что называется. Мой манипуренсис. Ну вот, кстати, тот, который фила, тот, который варигатный, тоже с загаром. Под лампами так загорает. Смотрю, у девочек как-то по-другому варигатность. А у меня все красно-розовое. Все-таки переизбыток у меня, наверное, света. Но попробую вот так вот уменьшить световой поток, отрегулировать. Посмотрим, вернется зелень на листья или нет. И вот манипуренсис был в маленьком стаканчике, было там уже полно корней, но он плохо растет. И вот выдает такие маленькие какие-то листочки, видите, ну они, наверное, подрастут, а может не подрастут, такие адаптационные. Вот эти два нижних, черенок мне приехал вот с этими двумя нижними листочками. И вот этот вверх, он нарастил у меня, вот эти 4, если можно назвать, листика. В общем, я решила все. Пересаживаю, даю больше грунта. Еще, видите, запотевший, вчера его проливала. И надеюсь на его рост. В общем, вот такой вот он красавчик. Кому-то может нравиться вот эта розовинка. У меня он прям вот такой, видите, с розовым оттенком. Ну, эти вам еще раз покажу. Ну, просто я буквально вот солнечные дни на этой неделе начали активно. Изо дня в день у нас солнечные дни после похолодания. И я просто не узнала свою ундулату. Смотрите, я прям испугалась. Но она растит бутоны. Сейчас, девочки, покажу вам поближе. У нее вторая попытка процвести. Посмотрю, как она в этот раз процветет. Именно, вижу, там один бутончик она скидывает. Это уже второе цветение. И посмотрю, как она процветет, раскроет ли она цветочки во второй раз. Здесь у нее еще пара листьев. Видите, не всем нравятся загоревшие хвои. Сказать, что я в восторге, да не особо. Скорее всего, что вот эти, которые загорают, они, наверное, все-таки любят полутень. Утром получили света достаточно, думаю, им достаточно. Потом после обеда, когда здесь прям будет такая глухая тень, на вечер их включу, посмотрю. Так, ачих клеменсиорум, вот он чуть-чуть порозовел, но он не загорел. Кстати, сейчас он у меня дорастил уже до хороших таких размеров свои листики, но остановил рост своего усика. Ачих красивый, клеменсиорум. Вот у меня, смотрите,
Раз, два, три, 4 узла. Может быть, сейчас на 5-м узле там что-то появляются листики. А вот этот клёпа вот это индонезийская клёпа, которая сплэшистая, она у меня стоит. Выдала вот этот, я вам показывала, вот он, вот он, вот он. Он идет так вдоль палочки, и вон он там лежит, вот этот ус, и процвела. И там он где-то дальше, вон он там, он туда полез уже. Она его растит, а листья не хочет давать на этой длиннющей ветке. Я уже смотрю вот так вот, она даже здесь на последних узлах по одному листу дала. Здесь 1, здесь 2 листика, здесь 2, и вот здесь 1. Но вроде как намек на листик, на молодой есть, но она его не развивает. Я уже даю азот, удобрение. Стаканчик небольшой, девочки мне говорят: Аня, пересади. Девочки, там корней толком нету, даже в этом объеме. Куда же пересаживать? Это когда заплетет корнями, не знаю. В общем, не позвонила, написала, заказывала у этого продавца, которая продала мне вот этого клементиорма год назад, да. Я сейчас купила тоже еще одну хоечку, EPS 260, так мне что-то захотелось. И спрашиваю, что делать? Вот вырастил 1,5-метровый ус, выдал цветонос, лежит вот там на чердаке, процвел. Кстати, девочки, сейчас я залезу и посмотрим, набирает он бутоны еще или нет. Говорю, что делать с этим усом? Она говорит, надо ждать. Говорит, если он у вас цветет, значит ему все нравится. Вот так вот. Сейчас посмотрим на его бутончики, есть они или нет. Так, интересно, что он там себе думает. Так, ну вот зачатки листьев вроде есть. Что-то ему не дает. Это корни. Корни, вот узел с листьями. Корни, корни, корни. Междуузлия у него, конечно, приличные, девочки. Так, я тут не зажала этот узел. Повыше прищепку подниму. Вот здесь тоже узел с листьями. Так, вот здесь, по-моему, тоже. Или это корни. Короче, узлов очень много. Вот узел. Так, подбираемся к цветонос. Начали с мелколистных, закончили. Так, ну, девочки, что я вам скажу? Пока он успокоился. Одно цветение было. Ну, как успокоился? Да, ус он немножко приостановил в росте. Короче говоря, вот такой вот непослушный. Вот это он тут у меня подружился с Николсона. Николсона, кстати, тоже загоревший. Так, они сейчас у меня без света отдыхают. Немножко отдохнут, потом включим. Даже подзагорела вот эта красота. Каудата Сильвер. Она у меня тоже. Но у нее, кстати, она белым цветет. А обратная сторона тоже бурячная стала. Видите? Вот и попробуй. Все-таки я вам скажу, отличить каудату Сильвер от каудаты Gold или Orange только по цветению можно. И вот говорят еще волнистый край. Вот у каудаты моей Orange. Она там, кстати, цветоносов много нарастила. И все цветет, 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 но не растет. Вот такой, видите, волнистый край. Ну вот у этой не такой волнистый край. Он более ровный. Видите? Лист тоже может быть по величине большой. Это зависит от условий. Так, сейчас мы посмотрим. Ой, ничего мы не посмотрим. Ой, кто тут цветет? Извините, подвиньтесь. А кто здесь цветет и ничего не говорит? Это Калистофила Калимантан сюда пришла. Вон она там идет. Видите, вон она там идет. Она здесь цветет себе втихаря. Я думаю, кто здесь пахнет по вечерам? Вот кто пахнет. Она вот там аж внизу стоит. Видите, вон она. Красивая. Девочки, хотела купить Вену Калистофилу. Потом думаю, блин, ну куда? Где-то надо место, чтобы ставить. Это такие хоечки большие. Но посмотрела, у меня у Калистофилы тоже хорошие листики. Надо только их после обработки, конечно, привести в порядок.
В общем, так, вы увидели наш ус такой длиннющий, и мы такие непослушные. Но надеюсь, что скоро, боже, лист такой цупкий, твердый. Надеюсь, что скоро мы нарастим листиков. Так что царство Хой приветствует вас. А, я ж так и не посмотрела, хотела посмотреть. Мокро, мокро, мокро. Ближайшие дни отдыхаем, никого не поливаем. Так что вот так, девчата. Это красавчик Poetry Splash своими красивыми листьями. Все, надо всех вытирать. Так, это моя красотка Акута Вариегата. Растит новый такой красивый усик с красивыми листиками. Умничка. Этот усик поехал к девочкам. Поделились. Надеюсь, что будет куститься и все будет у нее хорошо. Я когда увидела, что она уже вот так отрастила усик, я тут поделилась с девчонками. Такая вот плотная, красивая. Есть еще альбомаргинатная, тоже прикольная. У меня вариегатная. Пока это и хватит. Но вы знаете, девочки, вы меня поняли. Пока хватит, но бывает всякое. В общем, вы поняли про мелколистные. И про клеменсиора мы вам рассказала. На филу, конечно, жалуюсь. Ну, когда покупала, тоже говорили, что не жди от него шустрого роста. Надеюсь, когда подрастет, то начнет уже по-шустрому расти. Все, всех обнимаю. Всем мира и добра. Всем всего самого наилучшего. Пока-пока. Вот такие вот они. С разной вариегатностью. Каждая сама по себе хороша. Девочки, кто еще не понимает красоты хоечек, добро пожаловать. Я вот мужа не могу. Он говорит, он смотрит, да, красиво, да, прикольно. Но больше фанатеет от орхидей. Обнимашки.